играет Виктор Черняховский из Одессы. Уважаемые телезрители, вы можете голосовать за этот вопрос. Господа, удивительно, но для грека перевод на греческий язык названия английского города на реке Темза недалеко от Лондона звучит так же, как на греческом название водного пространства близ Стамбула. А для англичанина наоборот, греческое название этого водного пространства в переводе на английский звучит так же, как звучит название того самого города. А для нас с вами это просто-напросто Воловий Брод. Внимание, вопрос. Через 1 минуту скажите Воловий Брод по-английски и по-гречески. Зачем? Кто отвечает? Никто не отвечает. Прошу, минута. Кембридж. А по-гречески? По-гречески точно. Да. То есть одинаково. Кембридж, Оксфорд, по-моему. Нет, Кембридж. Кембридж. Так, думаем. То есть А для нас это Воловий Брод, ребята. Какой Воловий Брод? Бридж, мост. Бридж это мост, а не Ребята, не забудьте, для нас Воловий Брод. Это это в переводе, не важно. Кембридж. Меня это было интересно, я не помню, Оксфорд или Кембридж. А давайте разложим. Знаете, Оксфорд, Оксфорд. понимаешь, Кембридж, это скорее был, это Кембридж. Кембридж. Кого? По-моему, это все-таки Окс. Оксфорд. По-моему, тоже все-таки Оксфорд. По-моему, Окс это что-то типа быка. Экс-бык, да? Я не хотел Оксфорд. Почему Это Форд? Оксфорд. Что мы отвечаем? Мы отвечаем не по-английски. Давай минуту. У нас нет. Ребят, это одно слово. Зачем? Не надо. А какая разница? У нас последний вопрос. Прошу, кто отвечает? Отвечает Дмитрий Черахчян. Прошу, Дмитрий. Мы считаем, что это Оксфорд. И все. Внимание, правильный ответ. Я напоминаю вам, вопрос был через 1 минуту скажите Воловий Брод по-английски и по-гречески. Вы так увлеклись своими знаниями, что не слушаете уже вопросы. По-английски Воловий Брод Оксфорд, город на реке Темза. А по-гречески Босфор, водное пространство близ Стамбула. 5-2.